Двигатель – это сердце машины, поэтому нужно всегда следить за его состоянием. Смотрим рубрику «Автогаджеты». Мы все больше и больше привыкаем к тому, что щуп из мотора должен вытаскивать механик. А максимум, что мы сами можем сделать, это долить незамерзайку. Но, к сожалению, современный автомобиль любит не меньше внимания, чем его любили «Жигули» и «Москвичи». Но есть и другие вещи, даже более важные для машины, чем замена изношенного сайлентблока. Например, послушайте, как работает его мотор. Частенько вовремя услышанный звук помогает избежать крупных затрат на ремонт. Давайте попробуем разобраться в речи мотора и понять, о чем он говорит. Сегодня мы начнем со звука, который ни с чем перепутать нельзя, со свиста ремней навесного оборудования. Тут даже прислушиваться не надо. Он слышен очень хорошо, чаще в момент резкого нажатия на газ. И, конечно же, в первую очередь нужно проверить натяжение ремня. Езда со свистом может закончиться не совсем приятно. На тачках, где ремень крутит генератор, насос ГУРа или компрессор кондиционера, в случае ЧП вы останетесь без зарядки аккумулятора, кондиционера и ГУРа. Это логично, но тут хотя бы можно доехать до дома. Хорошее АКБ позволяет проехать километров 50, а этого в городе хватает за глаза. Главное – выключить все лишние потребители. Если ремень свистит, откройте капот и послушайте работу навесных агрегатов. Может оказаться, что ремень начал проскальзывать из-за износа их подшипников. В этом случае нагрузка на ремень растет, и его натяжение становится просто недостаточно. Износ подшипников звучит по-разному, как писк, похрустывание или даже гул. Обычно его можно услышать, и тогда сначала придется заменить подшипники генератора или ту же самую помпу. На некоторых авто не